Друзья, всем привет! Мы находимся в коттеджном поселке Образцово, где мы завершили реализацию нашего нового проекта. Это двухэтажный дом площадью 170 квадратных метров для семейной пары. В основе стиля данного проекта лежит эклектика с элементами современной классики. Основным пожеланием заказчиков было создать уютное гнездышко, где будет комфортно жить и принимать гостей. Посмотрим, что у нас получилось.